Небо радуется живым грешницу кающимся старцем. Ангелы ликуют на небе. Господь милосердный всем хочет спастись и в разную истину прийти. Принимает в разное время человек. Это значит, посещает своей милостью, посылает благодать в помощь, стучит каждому из нас в сердце, чтобы мы открыли ему, посылает благодать в помощь во спасение. И кто причащается в храм ходящий в праздник, того Господь благословляет и вразумляет. Как горе бывает, Он утешает невидимых. Ибо написано, благо человека любит,